Скажіть, будь ласка, раніше тут знаходився туалет, за який багато було критики, і тоді казали, що його знесуть, і користувачі, відвідувачі парку зможуть користуватися туалетом у цьому кафе. Потім нам були скарги, що ні, на початку таке було потім щось стало не було. Яка ситуація наразі? Значит, ситуация по туалету это вообще э, очень сильно интересно. Она длится уже на протяжении последних, наверное, пяти лет. Э, городские власти выделили Мискому саду 130 тысяч гривен на постройку туалета. Ну, в нем должен быть капитальное здание, вода, канализация, чтобы он отвечал нормам. И в тот момент полтора миллиона э, выделили на постройку туалета другому парку, скажем, без названия. Вот интересно ситуация. Я задаю мэру, как я на 130 косарей построю тебе капитальное здание с водоотводом, водоприведанием это все-таки иначе. И мы договорились, что Лукацкий строит кафе, и все посетители городского сада идут туда бесплатно оправлять свои естественные надобности, пользуются холодной и горячей водой. Но тут вот курьез произошел. Приходят люди и говорят, Лукацкий передумал. Теперь для того, чтобы сходить в туалет, надо что-то купить. Я мэру и говорю, это порушение наших домовленностей. Виталий Алексеевич, ну, вот, короче, такая вот ситуация по поводу туалета на сегодняшний день. То есть новый туалет в планах будувати не на территории? Панели. Нету. И нету необходимости этого туалета, и нету необходимости тратить эти денежные средства. Я к мэру и говорил, те деньги, которые вы планируете выделить на туалеты, давайте направим их на фронт, купим там дроны, которые впоследствии будут помогать приближению победы, ну, как бы это уже отдельный разговор.